Скажите, пожалуйста, вы работники ресторана? Да. Да? Можно вас снять? Почему? А снять, а снять админ правопорушения, можно? Нет. Почему? Вы знаете закон такой, что на актуальности Да. да. Но я имею право снять админ правопорушения. Вот как сейчас. Вот я сейчас снимаю админ правопорушения. Это будет докус. Курение общественных местах. Вас сейчас интересует этот вопрос, да? Да. А я то, каждый день сейчас я скажу. в стране творится, вас не интересует? Очень интересует. Да? Ну вот именно конкретно я буду не вас не снимать, и это будет админ... ну, то есть жалоба к вам идти. А вы не подскажете свое имя, имя, отчество? Нет. Почему? Ну, как Заставить почему? А что заставит? меня заставляет? Потому да, что да. я подам на вас суд за то, что я не Давайте. Ну тогда дайте мне свои жалобы. Зачем? Так подавай. Суд зачем? Ну, я же вам объяснила. Да? Да. Интересно. Да? А бэджиков у вас нету, да? Можно менеджер? Вы не знаете, где менеджер? Менеджер где? Ну, система менеджер. Ну как, поговори. Курили не в переходе. А? Курили не в Не, не, не в переходе. Я не говорю, что в переходе. В общественном месте. Можно вас на секунду? Куда? Нет. Почему? Я с вами уже заваривал. Ну, зачем вы просто такое делаете? Как зачем? Я вас да. предупредил. Ну, мы больше так не ну, Вы хотели... на меня в суд хотите подать. Я сейчас да оставлю кто... свои данные в книге жалоб. Там будут мои данные. Вы подадите на меня в суд. Никто вас не хочет подавать. Как суд, это никто? Мы... Вы, вы обманывали меня? Это не я вам говорила. А кто? Не ну, я. Вы Гос... хотели мои данные, я сейчас это вам... не я хотела ваши данные. Ну, не вы, так не вы, господи. Сколько? Менеджер, давай. Где Ира? не видел. Я веду видеосъемку. Что делать? По предупредил, вдруг у вас нельзя. Где <связь> у вас не нажала. На видном месте должна быть. Ну, это администратор. Так, побежали сразу, когда я сюда пошел. Там стояли блатные. Суд на меня подадут за то, что я их снимаю. За что они админ нарушения делают. Ну, Хоть раз в жизни надо же кого-то оштрафовать Посадить дерево. Вы же хотели на меня? А, Можно книгу жалоб вашу? Просто книгу жалоб и все. А на что вы хотите пожалуйста? Ну, я, я почему, пожалуйста? Там есть жалоб и пропозиция. Может, я пропозицию хочу дать. Но вы хотите. Да, я не должен вам говорить. Вот у вас висит. Дайте мне, пожалуйста, книгу. Но жалоб. мы даем книгу жалоб для. Я посетитель. посетитель. Я посетитель. Я вот вас посетить. Пришел. Дайте мне книгу жалоб. Я сделаю запись. Мы вас обслужим и дадим вам книгу жалоб. Нет, я не хочу вас обслуживаться. Я хочу вас просто посетить и Но написать книгу жалоб. Мы можем будем... давать вам книгу. Почему? Жалоб, потому что вы не являетесь посетителем нашего ресторана. Вы кто? администратор. Я официант. Да. Вы официально заявляете, что вы не можете этого делать? Нет, конечно. Ага. Любовь. Хорошо. будете меня фотографировать? Я вас уже снял, это видео. Спасибо. Я всех снимаю. Зачем? Как зачем? Я сейчас сфиксирую наш с вами диалог. Вы мне отказываетесь дать книгу жалоб. Это жалоба Просто? пойдет выше, правильно? То есть я скажу, что любовь. Э -э отказалась, дать, потому что я не захотел стать ну, посетителем да, и так далее. Захотели, да. да. Но это вы так решили, попить. правильно? Почему? Ну, почему? Это ну, это же ваше Потому мнение? Это не наше мнение, это правило... Э, почему? Бюджетик. Правило чего? Давайте, закон. Закон про захист прав поживочих. Захист прав споживачей по первому требованию. Вы не являетесь нашим споживачем У меня, вы на вас, просто... у меня жалоба вы... на сотрудников, с, именно порушен правил благоустройства. Порушен админкодекса кодекс. Э, курение недозволенных местах. Я вам не должен об этом говорить. Вы не сказали об этом? Я Потому хочу. Припросу, я не должен вам ничего вы... говорить. Я вам ничего не должен. Вы не будете рассматривать эту скарму. Вы как официант. Не будете не рассматривать. Да, а, а вы я... мне должны. Да, да, да. Я вам лично ничего не Книжечку дайте, пожалуйста. Я же просто официант, я не имею права. Эта книжка у вас жалобы Нет, Вот эта книжка. Она должна быть на видном месте по инструкции. Ну что вот это вот, что это? Это что? Написано, что это Да. Де книга з про пропозиції? Гана. Де вона? Де вона? Книга з карткою. Скархи... Ну де вона? Покажіть мені її. Де книга з про пропозиції? Бо буду зараз стуба. Сто разок нам заходити. Я буду заходити поки ви будете там курити. А хто там курить? Вот девушка Юлия, вот эта девушка вот у нас стоит, и еще третья девушка. Что вы хотите в данном Чтобы вы не курили вообще в общественных местах. Хорошо, все, да? до свидания. Нет. Я вам честно вы говорю, не до свидания. Жаловы. Вы меня уже просто, вы меня уже начинаете дарить. Вы кто? Послушайте меня. Чего вы сюда? Саша, будете вы меня убирать? Саша, Почему? будете меня убирать? пусть он фотографирует. Будете меня иначе, убирать? Честно слово. Вы будете меня убирать? Уже, вы меня уже просто надоели, я вам честно говорю. Я звоню 102. Вы который раз к нам заходите вот такой вот... Я утраивает. звоню 102. Вы не понимаете, что нельзя курить в общественных местах. Где я курят скажу каждый в общественных день. местах? Вот здесь вот. Ну, я, что, я Не сумасшедший, потому что будете отвечать каждый за свой... Можно в своих полноваже. И Саша, если меня тронет пальцем, тоже будет отвечать. Но Поэтому, Саша, зарплата Саша... Каждый раз что-то устраивает. Да, я да, не устраиваю. Саша, я что хочу... Что вы хотите, Милиция, здравствуйте. Я нахожусь в ресторане Тюбитейка на, на Лесе Украинке, в подземном переходе. Значит, я хочу заявление сделать про нарушение статьи 175-3, по-моему, курения в общественных местах. Работники ресторана постоянно курят в общественном месте в переходе. Леси Украинки, это Леси Украинки 24, это в районе вот тут. Вот. значит, они мне не дают книгу жалоб, я не могу жалобу написать, что есть нарушение закона Украины про захист прав споживачей. Они постоянно курят в общественном месте, нарушая распоряжение Киевской Минской Рады про заборону холиня в местах хроматических. Это ближе 50 метров. Книгу скарг не дают. И пропозиции. Значит, я хочу сделать заявление. Моя фамилия Калько. Да. Видмовляется, да, да, видмовляется. добавляется администратор. То есть я на видео все снимаю, сразу говорю. Снимаю все на видео. Админ не занято на видео. Поэтому э, я буду требовать э, реагирования по вызову на 102. То есть я буду требовать вашу реакцию. Призвище, призвище Калько. Метролог сиющих. Да, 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 да. Да, да. Алло. Алло. Да. Я только что вышел, а что такое? давай завтра. А мне не треба завтра. Ну, хорошо. Ну. Хорошо, для этого я должен идти с тобой разговаривать. Ну, Кать. Счет возьму. Счет возьму. Скоросшиватели. Хорошо. Э, картонные? Картонные? Хорошо. Хорошо, сделаю. Давай. Угу. Давай. Да. Нормально, как вы считаете? Ну, реакция нормальная? Ну, что, ну, слава Богу, что вы не выполняете злочинных распоряжений, потому что вашей зарплаты потом не хватит рассчитаться со всеми, потому что у меня есть немножко опыт. Я и раз сказал, десятый раз предупредил, я сказал, что доведу до конца, значит, подойдем до суда.